Вложил крупную сумму в финансовый проект и впоследствии потерял все деньги. 41-летний житель Белгородской области приехал в Казань, чтобы найти причастных к потере своих кровных. И нашел, вот только добиться их возвращения законным способом не смог. И выбрал совсем другой метод. Какой, знает Нафиса Минязова. История преступления началась с того, что 41-летний житель Белгородской области, желая заработать, вложил $50 тысяч в финансовый проект. Затея получить ежемесячные выплаты очень скоро обернулась крахом. Прибыли мужчина не получил, а сам проект впоследствии закрылся. Выяснив, что за этим стоит 32-летний житель Казани, он переехал в столицу республики. И стал работать здесь в такси, попутно выясняя сведения о образе жизни потерпевшего. 17 января 2020 года под видом дворника он подкараулил его на одной из парковок по улице Лаврентьева, после чего избил, надел на него наручники и привязал к сиденью его автомобиля. По мнению следствия, угрожая ножом, он стал требовать у своей жертвы 15 миллионов рублей. В противном случае обещал расправиться как с ним, так и с его семьей. Когда потерпевший согласился, мужчина пересел за руль автомобиля, проехал пару кварталов и, похитив 21 тысячу рублей, вместе с видеорегистратором скрылся, но позже был задержан. Следственным органом Следственного комитета Российской Федерации по Республике Татарстан мужчине предъявлено обвинение в незаконном лишении свободы, вымогательстве, разбое и угоне автомобиля. Свою вину подозреваемый признал лишь частично. Дело направлено в суд. Нафиса Минязова, Айрат Назипов, Игорь Романов. Вызов 112. Мы делаем вам вызов. Смотрите одну из самых рейтинговых программ о происшествиях в Татарстане на нашем сайте tnv.ru.